Добрый день, уважаемые партнеры. Мы рады сообщить отличную новость. У нас появилась новинка, которую огромное количество людей спрашивали, интересовались, ждали. И вот настал тот день, когда мы готовы ее презентовать. Что это такое? Это наша накладная панель, имитирующая дрова для нашего парового электрокамина Airton Vapor. Чем она отличается принципиально от всех остальных, я расскажу по пунктам. Во-первых, мы максимально четко проработали структуру дров, максимально реалистично проработали структуру угля. Особую реалистичность нашей накладной панели добавляет то, что подсветка дров и углей происходит периодически и появляется в разных местах. Все это происходит плавно, и эффект от горения и парения этого камина очень схож с настоящими углями, с настоящим камином. Немаловажный факт в том, что мы можем изготовить накладную панель дров для абсолютно любой длины камина, будь то стандартный размер, которых у нас 11 штук, или же даже промежуточный, например, длина 900. Для нас это абсолютно не проблема. Также отличной новостью будет информация для ваших клиентов, которые вдруг хотели приобрести наш паровой электрокамин с подобными дровами, но уже по невозможности это сделать ранее, приобрели просто камин с верхней гладкой панелью. Они могут дооснастить свой камин подобной накладной панелью уже постфактум, уже купив наш камин ранее. Еще один момент, над которым мы ломали голову, но в итоге нашли отличное решение, это возможность заправлять и управлять нашим камином без демонтажа всей верхней панели. Как это реализовано? Вам необходимо снять одно из дровишек, и благодаря этому вы получаете доступ к зоне заправки и к сенсорному дисплею. В ближайшее время мы направим вам email-рассылку, в которой будет вся необходимая информация о нашей новинке, а также актуальный прайс и все необходимые материалы для добавления на сайт. Мы считаем, что с выходом нашей новинки, с выходом данной панели вы еще больше сможете удовлетворить клиента, продемонстрировав ему премиальный уровень паровых электрокаминов от компании Airton. Уважаемые посетители нашего канала, не забывайте ставить лайк, если ролик вам понравился, и подписывайтесь на наш канал. У нас еще много интересных работ по установке печей и каминов.